Прошлый раз, кто помнит, о чем была прошлое воскресенье проповедь? Кто-то помнит? Откройте конспект, видите, мы обычно не помним. Кто помнит, поднимите руку, скажите. Помнишь? О чем? Название, не о чем, а вообще само название проповедь. Еще раз. Что там неплохо слышно. Как? Каким образом Божья натура или творчество, Божье творчество или натура проявляется через нас? Об этом я и буду продолжать проповедовать сегодня. Каким образом Божья натура, Божье творчество проявляется через нас? Потому что это месяц труда и творчества. Это месяц творчества и труда. В этом месяце, весь месяц, целый месяц будем проповедовать о том, что мы есть Божий образ, мы есть Божье подобие, и Бог есть Творец. И вот это Его творчество, Его натура творит. Оно хочет проявляться через нас. И каким же образом Божье творчество или Божья натура проявляется через нас? Бытие, 1 глава, 27, 28 глава. 27-28 стихи. Бытие, 1 глава. Все мы знаем, что там написано. Давайте сотворим человека по образу и подобию нашему, чтобы они господствовали над рыбами морскими и так далее, и так далее. То есть, кто согласен, что он есть образ Бога? Кто согласен, что он есть подобие Божие? Мы есть образ и подобие Божие. И самое главное образ Бога, который мы с вами можем нести, это Его образ Творца. Его образ Творца. Бог есть прежде всего Творец. Значит, Бог постоянно выдумывает. Бог постоянно творит что-то. Я кого-то вызову, наверное, сюда. Ты можешь подойти? Как зовут? Сергей? Очень приятно. Сергей. Значит, ты мне поможешь проповедовать сегодня. Давайте встанем. Если мы есть образ и подобие Божие, да? Бог поставил или положил Его образ во мне, Его суть, Его ядро, Его естество в Сергее во мне, в каждом из нас. Представьте себе жизнь Бога в нас. Евреям 12 глава 4, или 4 глава 12 стих, где там написано, что Слово Божие живо и действенно. Живо и действенно. Я хочу обратить внимание на два слова. Живо и действенно. Живо и действенно. Живо и действенно. Все, что имеет в себе жизнь, то, что имеет в себе жизнь, оно действует. Бурлит. Возмущается. Если жизнь где-то существует, эта жизнь проявляется разными путями. Если есть жизнь в чем-то, эта вещь будет шевелиться. Эта вещь будет двигаться. Правильно говорю, Сергей? Если что-то имеет в себе жизнь, даже если незаметно для нас, то эта вещь двигается. Мало того, что двигается, если что-то имеет в себе жизнь, эта вещь растет. Или же размножается. Мало того, что размножается, если что-то имеет в себе жизнь, эта жизнь побуждает, толкает эту вещь действовать, двигаться и действует. Итак, все, что в себе имеет жизнь, оно действует, творит, работает, трудится, она шевелится, распространяется, растет и так далее. Как только что что-то перестает расти, умножаться, увеличиваться или шевелиться и двигаться, это знак, что эта вещь уже не живет. Что эта вещь, она мертвая. Когда человек мертв, как нам знать, что человек мертвый? Сергей, скажи. Не шевелится, лежит мертвый.
Правильно. Иногда человек не совсем мертвый, он полумертвый. Но он уже не шевелится, и уже не двигается, но у него еще пульс еще работает. Но когда пульс перестает бить, тогда мы говорим, человек полностью умер. Почему? Потому что даже пульса нету. То есть нету жизни. Сердцебиения нету. Ничего не движется. Да, но я хочу другое подчеркнуть. Когда что-то не двигается, когда нету жизни, когда все замертво, когда нету движения, тогда мы говорим, мы констатируем факт смерти. Там, где нету движения, там смерть. Что я хочу говорить, к чему я веду? Я веду к тому, что мы созданы нести Божий образ, Божье подобие, Божью жизнь. Кто из вас знает, что если Бог живой, то Он живет внутри нас. Бог живой или нет? Если Бог живет внутри нас, что Он делает там? Возможно ли, чтобы что-то было живое и было при этом бездейственное и неактивное? Возможно ли, чтобы что-то было живое и при этом не имело признака жизни? Не, невозможно. Невозможно. Хорошо. А если сам Бог живой, и этот живой Бог внутри нас находится, Он будет иметь какие-то знаки жизни или нет? Конечно, будет иметь знаки жизни. Правильно. Если Бог внутри нас с вами живет, то естественно, что жизнь Бога не может, находясь внутри нас, быть бездейственна, не шевелиться, не двигаться и не животвориться. Невозможно, чтобы Бог был внутри нас и был мертвым при этом. Потому что Он живой Бог, значит, Бог внутри нас, если Он вошел в вас, Бог, если Он живет внутри вас, то Его жизнь не будет дать нам с вами покой. Если Бог внутри вас живет, Его жизнь не дает нам с вами покой. Каким же образом натура Бога проявляется, действует, хочет проявиться через нас? Каким образом натура Его, творчество Его, Его естество, каким образом оно проявляется? Если Он живой Бог, и Он вам не... Как мне знать о Его проявлении, о Его вообще существовании, о Его присутствии? Как мне понять, что это Бог двигается, это Бог меня толкает? Мы начали об этом в прошлый раз, и мы говорили, первый признак, как Бог проявляет свою творческую натуру через нас, это то, что у нас появляются мысли, идеи, мечта. Мечта – это один всего лишь способ, как Бог дает нам знать о себе, что я здесь и стучит. Женщины, вы знаете, когда беременные, да, женщины, есть такое понятие, что ребенок бьется, или как говорят? Шевелится. Не шевелится, говорят, бьет, по-моему, говорят. Бьется, правильно говорят? То есть, когда ребенок там внутри, даже ребенок, и то бьется. Я помню, когда моя жена была беременная, она иногда показывает мне, как ребенок, и я прямо вижу. Если я тем более ложу руку, бьется, двигается, шевелится. Но даже без руки я могу видеть, как ребенок, вот как двигается, вот так. Потому что жизнь там внутри. Такая же жизнь. Есть только на этот раз, это жизнь, которая там ребенок, это физическая жизнь, физическая. Когда бьется, мы видим физическими глазами. Но кто из вас знает, что Бог, Он не физическая, не физическая личность. Бог есть Дух. Поэтому мы не можем видеть Его биение физически, как мы видим ребенка бьется. Но, если мы духовные люди, нам нужно знать духовные признаки, как бьется Бог, жизнь Бога, который в нас. И как действует эта жизнь, которая в нас, как зовет нас, как кличет. Есть как такое украинское слово, да? Кличет. Кличет, да? До нас Бог. Как Бог кличет. Как Он хочет наше внимание заострять. Как Он хочет дать нам понять, что это, нет, это я, это моя жизнь в вас.
зовет. Первое, мысли, мечта. Когда вам хочется, всякое желание, откуда приходит желание? Почему написано, что желание и хотение от него? Все благие желания, все стремления, мечта, что я хочу стать кем-то, я хочу сделать добро, я хочу сделать детские сады, я хочу делать добро, я хочу стать богатым, я хочу стать успешным, я хочу принести реформацию, я хочу... Все эти желания, все действия и хотения от него. Действия и хотения. Действия и хотения от него. Вот все эти действия и эти желания иногда мы перепутаем, потому что мы не знаем, что это Божья натура. Зовется, кличет, вызывается в нас. Мы думаем, что это я такой умный, это я такой хочу. Нет. Это Бог хочет проявлять свою природу. Бог хочет сказать: эй, я пришел к тебе жить, не чтобы засыпаться. Я пришел внутри тебя жить, не чтобы быть мертвым там. Нет, я живой. И я зову к тебе. И я проявляю себя. И я бьюсь через мечты, через стремление. Второе, это стремление. Через жажда кем-то стать, чего-то делать. Через цели, через амбиции Бог бьется, чтобы что-то делать. Но если это Он, это рожает это в нас, бьет и показывает это все в нас, то это все мечты, амбиции, стремления, цели, значит, оно все дается от Него для Него. Это важно. От Него и для Него. Он дает всякую мечту только для себя и ради себя, прежде всего, в первую очередь. Он дает все стремления, все мечты, чтобы оно послужило Ему, чтобы оно было для Него, прежде всего. Так что ваши мечты, это не вы такой мудрый, или у вас просто так появилось. Это не просто случай, что вы увидели что-то по телевизору, или вы услышали, как кто-то вам рассказал, или вы просто случайно что-то... Нет, случайности не бывает. Это Бог через случаи, через людей, через обстоятельства толкает вас, рожает в вас себя, свои стремления, свои идеи, его мысли, его жажда, его хотение. Он рожает и хочет поражать эти хотения через вас, чтобы они в дальнейшем потом осуществлялись. Давайте я вам проведу другой пример. Я, допустим, у себя дома, у нас есть асфальт такой, дорожник. Дорожник, да, мы называем? Асфальтированная дорога. И вообще асфальтированная территория. Через год, вы знаете, что я обнаружил? Не только у меня дома, я это вообще с детства это заметил. Я думал, как это так? Как? Я не мог это понять. А потом мы изучили биографию и географию, а тогда я понял. Даже если, представьте себе асфальт. Асфальт это бетон, бетонированная дорога, почва. Я сегодня даже утром заметил, что сквозь бетона и сквозь асфальта зачастую часто бывает, мы наблюдаем такие вещи, что что-то какие-то ростки, какие-то растения пробиваются сквозь асфальт. Даже иногда в дороге бывает так, что пробиваются какие-то... Кто заметил такие явления? Мы все это видели. Что это такое? Послушайте сюда. Это подтверждение, признак того, что даже в растении такие безобидные дела, как растение, трава, что это жизнь. Даже в растении есть жизнь. И раз живет что-то, все, что живое, оно жаждет, стремится к возрастанию. Все живое стремится к тому возрастанию. Все живое стремится к умножению. Все живое стремится к размножению, увеличению. Все живое стремится к увеличению и так далее. Даже если какие бы ни были давления и тоны груза над ним, он все равно беспокоится, он все равно шевелится оттуда, все равно пробивается.
Чему я хочу это сказать? Если даже жизнь растения, которая слаба, допустим, сегодня, я прошел видео, как он пробивается, я просто ногой его, и он все, поломался. И он такой слабый, поломался, а пробился все-таки через... Это сила жизни. Вот, если даже у растения настолько мощна природа Бога в растении, даже в растении такая сила Бога, такая мощь Бога, такая природа Бога мощная, что пробивает через всякие человеческие преграды. Это только в растении. Что тогда сказать о жизни Бога, о его натуре, которая в нас, во мне? Если жизнь в растении пробивается вот так, шевелится, очень проявляется, насколько тогда хочет проявиться жизнь Божья? Натура Божья, естество Божье, творчество Бога, созидательная его сила. Любая жизнь стремится к этому. Любая жизнь пробивается, любая жизнь шевелится, любая жизнь двигается, любая, даже клетки наши, мы можем не видеть, но через микроскоп мы можем видеть, как даже кровь двигается, все. То есть все живое. Бог, Он самый живой. И если Бог в вас, Он пробивается подобно этому растению. Он пробивается через нас, через идеи, которые Он нам дает. Через хотение, которое у нас появляется. Через жажды, которые у нас появляются. Через мечты, которые у нас появляются. Через возможности, которые мы видим. Это натура Бога. Бог хочет умножаться через вас. Бог хочет распространиться через тебя. Поэтому Он дал тебе определенные способности. Эти способности тебе хочется, куда-то бежать, куда-то ходить. Это не все неспроста. Это его натура пробивается через нас. Это не нормально. Допустим, кто-то, вы знаете, когда я был маленьким, да? И когда я был, как вам сказать, не понимал, да? Не понимал суть жизни. Я думал, вырасту, заработаю деньги, стану богатым и поеду на какой-то остров, буду лежать, буду гулять, буду наслаждаться жизнью. Даже если вы Билл Гейтс, или самый богатый человек, Саудовской Аравии, и так далее, если вы имеете все богатства мира, не от этого зависит. Это не естественно для человека. Захотеть просто ничего не делать и лежать. Если вы приковываете себя постелью или дом просто, чтобы сидеть и ничего не делать, жизнь Бога будет настолько бить у вас, что вы упадете в депрессию. И вы даже не поймете, откуда депрессия. А потому что вы не слушаетесь, потому что вы не послушны, вы не действуете, вы не реагируете на жизнь, которая бьет вас. Когда эта жизнь вас толкает, сделай то, иди туда. И вы не реагируете, и вы не послушны, противоречие начинает идти у вас. Жизнь Бога вас толкает, а вы противостоите это, и отсюда начинает бурлить несчастье, непонимание. Вы начинаете думать, я не могу себя никуда деть, я не знаю, что со мной, я не могу себе место найти. Поэтому, когда человек не слушает, вы, наверное, заметили по себе, что самое большое несчастье у вас получается, приходит в жизнь, когда вы не послушны Богу в чем-то. Правильно? Когда мы в чем-то не послушны Богу, то есть жизнь Бога очень проявляется, а мы не послушны. Оно как будто мы задавляем эту жизнь. И оно бьется. И из-за этого у нас и болезни. Иногда это выскочится через болезнь. Иногда это выскочится через депрессию. Иногда это проявится через какие-то трагедии и так далее. Потому что нельзя заблокировать, нельзя закрыть жизнь Бога внутри человека, говорит, а я не реагирую. Мы есть его агенты здесь на земле. Мы есть его продолжение здесь на земле. Мы есть его руки, ноги. Мы есть его жизнь.
И это его жизнь, которая в нас, оно постоянно толкает нас к тому, чтобы мы его явили. Чтобы мы явили его мудрость. Чтобы мы явили его доброту. Чтобы мы явили его благость. Чтобы мы явили его доброту. Чтобы мы пошли кому-то что-то сделали. Чтобы мы пошли что-то сделали. То есть это природа Бога в нас бьется, как это растение, которое бьется через семен, через спасибо. То есть, каким образом Божья природа проявляется через нас? Если Бог живой, а Он живой, потому что, помните, Иисус сказал в Евангелии от Иоанна, 6 глава, 63 стих, что слова, которые я вам говорю, суть что? Дух и жизнь. То есть Его Слово в нас, Его натура в нас, Его жизнь в нас, Его Дух в нас. И этот Дух не даст нам с вами покой, пока мы не осуществим Его природу и Его желание. Но теперь, там, где мы остановились в прошлый раз, это то, что зачастую мы присваиваем себе. Мы присваиваем себе эти желания, эти достижения, эти творения, творчества, эти победы. Мы начинаем говорить, это я хочу так стать, это я. Нельзя никогда забыть, что я от него, я его продолжение всего лишь на земле. У меня ничего нету для себя, у меня ничего нету от себя, у меня ничего нету, я не могу, написано, я ничего не могу сам по себе. Никто не может ничего делать сам по себе. Мы все никто без него. Значит, даже желание, это он дает. Если, допустим, я хочу стать политиком, это потому, что он дал это желание, эту возможность, эту дверь мне, для того, чтобы я выполнил какую-то его программу. Все его желания, все его мечты для того, чтобы исполнить не то, что я хочу, а то, что он хочет. Итак, получается, что я всего лишь инструмент в его руке. Я всего лишь средство. То есть я не диктую ему, а он диктует мне, а я всего лишь исполнитель его воли на земле. Я всего лишь исполнитель его желаний. Во всем. Это в семье, это в доме, это с людьми, это с соседами, это со всеми людьми. Я исполнитель Божье желание на земле. Но иногда бывает так, что мы берем верх над Богом, потому что Бог, Он не будет навязываться. Он такой джентльмен. Он тихо, спокойно. Он делает свое дело. Но мы иногда можем говорить, замолчи. Нет, я не буду. Как что нам делать, чтобы быть более эффективными в том, чтобы я мог полностью передавать натуру Божию, чтобы я мог быть уверен, что действительно я слушаюсь Богу, что я исполняю Его желание, Его волю. Как мне это знать? Как мне быть уверен все время? Для этого нужно постоянно смирять свою плоть. Потому что Бог есть Дух. И Бог будет говорить нам только через Дух. Только через Дух. Но дьявол будет говорить нам через плоть. И дьявол хочет, чтобы плоть имела верх над Духом, над Богом. Это то, что было у Адама и Евы. Когда они общались с Богом до дьявола, до сатаны, то есть они слышались Богу, и все было хорошо. Но когда дьявол показал Адаму и Еву плод, внешний признак, они увидели, что хорошо и красиво. То есть физическое вождение, глаза начала их вести, то есть плоть начала диктовать духу. И они начали слушаться плоти, и тогда они упали. Поэтому одна из самых главных наших с вами задач – это укоротить плоть. Постоянно работать над собой, чтобы моя плоть чтобы я не был водимым моей плотью. Чтобы моя плоть не диктовала мне. Чтобы я был уверен постоянно, что я слушаюсь Богу. И что я водимым Богом, а не своим желанием или своей плотью. Каким образом мы можем это делать?
Это значит, я должен больше общаться с Богом. Через Слово Божие, через молитвы. Это делает мне более острым, мои уши более острым, более чувствительным, более восприимчивым к духовным вещам. А также, конечно, пост важно. Я думаю, что каждый верующий должен поститься. Каждый верующий по-разному для разных людей. Я помню, когда я только что показывал, я постился 2 раза в неделю. Каждый, 2 дня, сначала 1 раз в неделю, потом 2 раза в неделю. А теперь я вообще делаю неделю в месяц. Это мне теперь легче вот так делать. Но я думаю, каждый месяц, каждый верующий должен иметь 1 или несколько дней, когда он постится. Почему нужно пост? Даже не то, чтобы делать чудеса и исцеления, а чтобы укоротить свою плоть. Чтобы поставить плоть на место. Чтобы меньше слушаться плоти. Чтобы меньше слушаться диктовку плоти и дела плоти. Чтобы дела плоти не господствовались над тобой. Чтобы мы могли быть больше и лучшим каналом Бога, через который Он может исполнить Его волю на земле. Через который Он может исполнить Его волю на земле. Итак, всякий раз, когда у нас желания какие-то приходят, всякий раз, когда нам хочется что-то делать или идеи, заметьте себя, это жизнь Бога, как это раски пробивается через асфальт. Эта жизнь Бога пробивается через нас. Каким образом мы можем реализовывать, когда идеи, мысли, желания приходят? Каким образом я могу реализовывать эти идеи, эти жизнь Бога, которая пробивается через меня? Единственный способ, как Бог, который Бог дал нам, чтобы превратить в жизнь, Его желание, которое рождается в нас, это только через труд. Только через труд. Только через труд. Труд бывает по-разному. Труд может быть физический труд. Когда вы знаете, что нужно делать, если вы живой, вы будете трудиться. И Бог создал труд как средство превращения из духовного, невидимого, реальность Бога, потребность Бога, хотение Бога, желание Бога, как средство превращения из невидимого мира, желание Бога, создание и превращение его в материальное выражение. Я могу сидеть дома и говорить, я молюсь, Бог мне говорит, построй этот дом. Вот, допустим, этот дом. Я верую, именем Иисуса, верую, я его построю. Аминь, аллилуйя. И если я ничего не буду делать, я не буду действовать и так далее, это будет только аллилуйя, аминь. То есть, никогда никто не увидит это здание. Но чтобы она была, мне нужно искать людей, мне нужно найти инженеров, архитекторов, мне нужно рисовать, мне нужно рабочих взять, чтобы они начали. То через труд, желание Бога, невидимое, все невидимое, превращается в материальное воображение. Можно сидеть 1000 лет, 100 лет в церкви и мечтать, Бог мне сказал, я верю, все равно Бог мне сказал, все равно будет. И ничего не делать, это значит, что заключить себя в депрессию, разочарование, потому что Бог тебе дает это. И если ты не будешь реализовывать это, прекратится Божья жизнь в тебе биться. Потому что это то же самое, что, допустим, этот стакан, если я положу сюда воды, вот здесь есть вода. Допустим, она полный стакан. Вот в бутылке еще есть больше воды в бутылке. Но здесь уже полный стакан. Если я не выпью, если здесь я не закончу воду, которая здесь, некуда больше заливать. Понимаете, да? Я не могу больше получить, потому что я не отдал. Я не отдал вот то, что у меня было. Если я не отдал одно, Бог меня любит, да, любит. Бог желает мне большего, да, желает. Бог хочет мне дать благословение, да, хочет дать. Бог хочет мне
Но дать больше способности, больше благословения, больше чего. Но он не может. Он просто ограничен. Он не может. Если я не буду отдавать, использовать то, что он мне уже дал, то бесполезно ожидать от Бога больше благословения. Это ненормально. Поэтому Бог зачастую говорит человеку, или нам, некоторые из нас, мы покаялись давно, и Бог раньше говорил нам, а потом Бог перестал. Вы знаете, почему такое бывает? Бог перестает говорить нам, потому что мы не были верны малым. Мы не были верны малым. Если мы не реализовывали те его желания, которые он породил в нас в предыдущий раз, то тем более он не обязан дать нам следующее. Бог нам не будет продолжать давать его жизнь, если мы не были верны малым. Тогда больше не будет. Он не будет продолжать его натуру, его идеи рожать в нас. Это как мысли, человеческие мысли. Когда мы говорим, да, или мы пишем, рождаются другие мысли. Мы пишем, да, или мы говорим, что-то новые мысли, слова прирождаются. Так жизнь, когда мы отдаем, Божье рождается. Это Божья идея, Божья жизнь в нас. Братья и сестры, жизнь Божья у вас не для того, чтобы его там заключили. Жизнь Божья у вас не для того, чтобы вы просто ходили, я верующий. Мечта Бога, чтобы через вас реализовывать его идеи. Чтобы все его идеи, все его мечты, все его желания, которые на небе, чтобы они пришли сюда на землю через кого-то. Поэтому он нас находит, поселяется в нас, и своим Святым Духом начинает рожать и толкать в нас его естество, его природу, его мысли, чтобы мы здесь на земле могли стать его продолжением, его образом, его подобием, чтобы через добра, через творчество, через труд, через работу, чтобы мы могли постоянно являть красу Божью, являть его славу. Вы знаете, мы пели эту песню сегодня очень долго. Я буду славить тебя, все время думать о тебе. Буду славить тебя. И пока мы пели эту песню, Бог постоянно мне говорит, слушай, скажи им, что я хочу, чтобы они меня славили не только устами вот так. Это не есть слава. Я хочу, чтобы они славили меня тем, чтобы использовать мои мысли, мои идеи, мои мечты, которые я вкладываю в них, чтобы они послушались мне, чтобы они пошли и сделали, чтобы они пошли и послушали, чтобы они брали мои стремления, мои идеи, мои жажды, моя натура, чтобы они стали моими продолжителями, чтобы они стали моими образом, чтобы они стали моим подобием, чтобы они созидали и наполнили весь мир славой моей, чтобы они наполнили мир благодатью моей, чудесами моими. Но вот только так они славят. Мы славим Бога не когда мы поем, мы славим Бога не когда мы приходим в церковь, мы славим Бога, когда мы являем Его природу, когда мы являем Его натуру, когда мы являем Его естество, когда мы проявляем Его желание. Этим самым мы Ему говорим, я тебя люблю, я тебя посчитаю, посмотри. Земля наполнена тобою, наполнена твоей славой. Видишь, сколько к тебе пришло. Вот это самая главная слава. Вот это настоящая слава. Когда мы говорим, Господи, посмотри, я покорил этот бизнес для тебя. Вот как наши дети, допустим, эти наследники, да? Они сейчас ходят по этим школам и так далее. Вот это самая главная слава. Когда они идут и покоряют, и приносят Его славу, чтобы другие покрылись Его славой, чтобы другие увидели Его доброту. Вот это есть, это то, как мы Его славим. Настоящая слава не петь, не сказать, не говорить, не просто приходить сюда, но славить Бога на самом деле нужно делами своими, каждодневными, реализовывать, сам процесс реализации, все Его желания, все Его хотения, которые внутри нас. Понятно то, что я пытаюсь сказать, или не совсем понятно? Божья натура, Божья жизнь внутри нас. И оно бьется, как ребенок бьется, как вот это росток
прорастает через, оно будет нас толкать, оно будет нас, это самое. Мы можем либо игнорировать это и стать мертвыми. Если мы игнорируем Божий голос, Божье вождение, Божье водительство, что с нами происходит? Мы перестаем быть живыми для Бога. Мы становимся мертвыми. Жизнь Бога в нас, Он живой, но мы мертвые. Мы не реагируем. Когда мы перестаем реагировать на Его вождение, мы становимся бесчувственными сначала, а потом мы становимся мертвыми последствия. Поэтому и написано в Ефесянам 2 глава 2 стих, что есть некоторые люди, 1 и 2 стих, люди, которые мертвы в грехах и преступлениях. То есть грех, оно делает нас мертвыми так. Мертвы не физически, но они мертвы к жизни Бога, который внутренний, который должен быть внутренний. Они мертвы к Его голосу, они мертвы к Его подсказкам, они мертвы к Его биениям, они мертвы к Его желаниям. Мертвые. И есть люди, которые сидят прямо здесь, которые ходят в церковь, которые проповедники, которые мертвые. Мертвые к Его натуре, к Его естеству, к Его жизни, к Его желаниям. И это самое страшное, что может быть. Будучи живым, на самом деле быть мертвыми. Второе, что может быть, когда мы игнорируем это голос Божий и вождение Его, это мы можем идти другим путем. Мы можем идти путем исполнения своих желаний. Это жизнь по плоти. Когда мы перестаем слушать совести, когда мы перестаем слушать голос Бога, голос Духа, голос совести, и мы просто выбираем игнорировать все, что Бог говорит, и начинаем жить, как мы хотим, как все живут. Мы становимся плоскими людьми. И плод написано, что плод ничего не рождает, оно рождает смерть. Плод порождает смерть только. И это плод тоже, рано или поздно, оно породит смерть. Оно придет к смерти духовной, душевной и даже физической смерти. Поэтому, братья и сестры, Бог в нас, Его жизнь в нас. И Его жизнь требует, чтобы мы постоянно были в тонусе с Ним. И искали, Господи, как я могу Тебя прославить сегодня? Через мою работу. Он посылает нас, Он дает нам работу, таланты, не для того, чтобы мы зарабатывали для себя деньги. Деньги это уже последствия. Это не есть побуждающий мотив наш. Мы хотим стать политикой не для того, чтобы стать известными. Это не есть наша мотивация. Наша мотивация, чтобы принести Его хотение, Его желание туда, куда Он посылает нас. Чтобы делать это, чтобы прославить Его. Он, Его хотение, Его желание, Его хотение должен быть фокус, центр нашего фокуса, что чего Он хочет. Угодить Ему, через мой бизнес, через мое служение, через мои дела, через мою политику, через мой, это самое, деньги. Ни деньги, ни слава, ни известность. Ему, как бы Ему угодить, как бы исполнить жизнь Бога, который во мне, как эту жизнь распространять, как эту жизнь передавать, как эту жизнь размножать, как эту жизнь исполнить. Его мечта, помните, чтобы воля Его, которая на небе, отражались здесь на земле. Через кого? Через меня. Чтобы воля Божья, которая на небе, пришла сюда на землю. Он говорит, молитесь так, да придет царство Твое. Каким образом это царство приходит? Через Его желание во мне, через Его хотение, через Его мечты. Он хочет принести Его царство сюда на землю. Через Его желание во мне, через хотение, Он приносит Его воля, которая на небе, сюда на землю. По-моему, уже у нас было пожертвование, да? Или два было? Одно было, да? Слушайте, я перепутал. Я сказал строительство сначала, а потом ничего. Давайте тогда, как там получится, я не знаю уже. Второе пожертвование, я не знаю, это, наверное, уже для пожертвования. Какой? Десятину пожертвования. Хорошо, десятину пожертвования, давайте. Я не знаю, какой. Короче, уже разберутся там между. Значит, тогда мы сегодня все сделаем на десятину пожертвования, наверное, потому что уже перепутали. Я сам свою десятину туда дал на первый. Поэтому давайте соберем, короче, второе. В это время я прошу людей, которые
вы бы хотели что-то подтвердить это слово. Каким-то образом. Вы хотите, может быть, свидетельствовать. Если у вас есть что сказать только, подойдите, пожалуйста. Мужчины пошли на этот раз, слава Богу. Здравствуйте, церковь. Ну, можно подтвердить, что вот у меня профессия моя, парикмахер. Мне Бог дает. Вот это вот сначала приходят ко мне идеи, как вы говорите, пастор, слово в слово. То есть приходит идея, потом моя идея... Особенно парикмахер, это знает. Да, парикмахер вообще, считаю, лучшая профессия, это общение с людьми. Я с людьми общаюсь, я дарю им радость, даю им красоту, что-то заражаю их просто вот своим вот этим вот, как вы говорите... Ты знаешь, мне так нравится твой пример. Потому что кто-то работает парикмахером, да, и думает, это я просто человека делаю. Нет, это Бог. Через меня проявляет свою красоту, через красоту в человеке. Я Богу служу. И я рисую Бога, рисую Его красоту, Его великолепие, и делаю Его творение человека славнее, через мой труд, через мой дар, через мое... Да? Я могу даже свидетельствовать, что я вот стал парикмахером, выбрал эту профессию ради денег. Я видел, какие деньги зарабатывают, у меня были там очень дорогие учителя, все было круто, но я не получал того, у меня не было творения. Я смотрю, люди творят, как они могут творить? Меня мучило, вот потом я получил это откровение от Бога. Я получил его после уединения, вот еще перед Новым годом. Поменялось все кардинально. Я вообще начал творить кардинально, это слава Богу. Потрясающе. Видите, что он сделал? Он сначала выбрал профессию, чтобы деньги, а потом удовлетворение не было, счастье не было, потому что он это делал не для Божьей цели, он это делал для корысти. Видите, что я говорил? Либо не для плоти. Но он потом пошел в уединение. Братья и сестры, наверное, есть много из нас людей, которые не получают кайфа от жизни, не получают этой радости от жизни. Нужно пойти в уединение. Почему? Потому что это приближает нас к природу Божию. То есть делает нас острее в духе, чтобы услышать Его голос, быть более чутким к Нему, к Его вождению. И уединение, это пост тоже, оно подавляет плоть. И плоть становится меньше плоти, а духа, его остроты в духе становится больше. И благодаря этому он стал получать идеи от Бога. И поток пошел, источник открылся. Потому что теперь он понял цель, что я для тебя хочу нести твою красоту, человеческих, это самое, хочу явить твою славу. Бог есть автор красоты. Посмотрите на природу, разве это не красиво? Посмотрите на небо, разве это не красиво? Посмотрите на свет, разве это не красиво? Бог есть автор красоты. Некоторые говорят, верующие, нельзя быть женщинам красивым, вы соблазнаете. Потому что ты только во плоти смотришь. Бог их создал красивыми. Не надо улучшить это Божье творение. Надо еще более славной женщин сделать. Молодец. Спасибо. Здравствуйте, церковь. Я хочу подтвердить вот такое слово, когда вы говорили, пастор, о том, что вот когда тебя Бог, Он побуждает что-то делать, и ты это вот не делаешь, то есть тебе плохо это вот становится. Вот я на самом деле вот не раз переживал, когда Бог тебе говорит что-то делать, или евангелизировать кого-то, или там посеять вот кому-то, и ты делаешь, у тебя радость такая, жизнь сверхъестественная приходит. Вот когда ты это гасишь, все, то есть тебе вот плохо. И я еще хочу рассказать о результатах предыдущей проповеди в воскресенье. Вы говорили о том, чтобы бизнес, он служил Богу. И мы вот занимаемся, у нас 4 человека, и мы занимаемся ювелирными услугами. И ювелирный бизнес, он очень давно он служит дьяволу, он служит оккультизму, потому что люди, они издавна себе богов делали, это вот литых, и все вот такие-то вот вещи. И сейчас это тоже, оно очень сильно прогрессирует, очень сильно. Есть компании, которые конкретно направлены на оккультизм, и они это открыто продвигают. Но мы в своей фирме решили, что мы оккультные знаки, там гороскопы, ладанки, там Божьи Матери, это все оккультизм, это оккультные знаки. Мы это перестали делать принципиально вот в бизнесе. И
есть разные это вот реакции, но получается, и нас за это уважают, и мы хуже жить это вот не стали. Да, и вот и еще что я хочу сказать. Я хочу прокомментировать то, что ты сейчас только что сказал. Человек занимается ювелирским делом, да? И он видит, что это не прославляет Бога. Цель, почему мы занимаемся любым делом, любым бизнесом, не какую выгоду мы можем получить для себя, а прежде всего принести туда Божье намерение, Божьи принципы, Божий порядок, Божью волю, чтобы в этой сфере бизнеса, чтобы желание его, как на небе, пришло сюда на землю. Чтобы его хотение, его принципы начали господствовать здесь. Это то, о чем он говорит. То раньше, люди все занимались только, чтобы зарабатывать деньги. Не важно, кого прославлять. Теперь это бизнес имеет первую задачу, чтобы воля Божья исполнилась в этой сфере жизни. И они перестали делать то, что Бога не прославляет. И потом последствия. Кто-то говорит, но мы потеряем заказы, мы потеряем денег. Пускай будет первый раз, первое время, но если Бог увидит твою верность, если Бог увидит, что ты живешь ради Него прежде всего, и ты ищешь исполнение Его желания, Его хотения, у Бога есть миллион способов, как переиграть это все, как перестроить это все. Если ты не сдашься, чтобы ты все равно потом выиграл от этого. Ищите прежде всего Царство Божие. Ищите продвижение Царства во всех ваших делах, в бизнесе, во всех. И тогда все остальное приложится. Он позаботится, чтобы все остальное приложилось. Он позаботится. Но ищите сначала его интересы везде. Ищите сначала его волю, его хотение, его принципы. И тогда он позаботится, чтобы вы не были в проигрыше. Вот о чем речь. И я еще хочу добавить, что мы каждому клиенту даем газетку с нашей церкви. Такие вот старые, их остались, это вот много. И мы купили такие календарики, с другой стороны там молитва покаяния. И Потрясающе. и вот примерно я хочу сказать, где-то 90% всех клиентов, они уходят, там кто-то отказывается, но вот это вот редко бывает, или мы там не успеваем дать. 90% наших клиентов, они уходят с газеткой христианской и с молитвой покаяния. Вот, потом у нас уже 2 человека от наших клиентов, они конкретно уже ходят в церковь. То есть они стали членами нашей церкви. Вот. Я хочу об этом сказать. Задача для всех нас на этот раз, домашнее задание. Придумайте 5 способов, как ваш бизнес, или ваше занятие, или ваш род деятельности, чем вы занимаетесь, какие 5 способов моя работа может прославить Бога. Вы должны это себе записать. Какими 5 способами я могу прославить Его через мое дело, мой бизнес или моя жизнь каждый день. Вы должны это написать. Допустим, я уже тут увидел 3 способа, как они прославляют. Он делает ювелир, он перестал делать то, что не прославляет Бога. Это одно. Он стоит на принцип и делает только то, что нормально, то, что Бога прославляет. Второе, они раздают газеты всем своим клиентам. Это уже второй способ, как их бизнес на рабочем месте человек прославляет Бога. Третий, они дают открытки с молитвами покаяния, подарки с молитвой покаяния. Вот это тоже уже третий способ, как Бог прославляется каждый день через его работу. Получается, что работа не наша цель. Зарплата не наша цель. А наша цель, как бы через эту работу принести его славу. Если он не прославляется, если он не умножается, если он не размножается, если он не растет, если его слава не покрывает, тогда лучше вообще этим не заниматься. Стоит заниматься любым делом, только если это его прославляет. Стоит заниматься любым делом, любой работой. Стоит ходить на работу, если я могу найти способы, как мне явить его принципы, явить его истину, явить его славу через эту работу. Все дело, все стоит, всем, чем мы занимаемся, стоит заниматься только в том случае, если через них мы можем
показать пальцы на него. Если он может проявляться, только в этом случае оно стоит. Поэтому напишите для себя, придумывайте. Если у вас нет ответов, какие 5 способов я могу прославить Бога в мои дела, подумайте, пойдите в домашние группы, подойдите к своему пастору, пускай вам помогут и подскажут, какие способы вы можете действительно каждый день являть его и его принципы в вашей повседневной жизни. Спасибо большое. А я еще можно скажу? Давай. Вот когда ты мастер, и к тебе приходят люди, они к тебе уже приходят как специалисту. И вот, например, человек приходит чинить ладанку, а я ему говорю, что это идол, мы их это вот не делаем. Он такой с удивлением, почему? Ну я же тебе деньги принес. То есть. А я открываю Библию и говорю, смотри, это вот написано, говорю, это не я сказал, это Бог. Что, Класс. что богов литых не делайте себе. Он такой, да, а в церкви ж там это продают, это все. И у нас минут 10, там, 15, уже я ему сею это вот слово. Вот такое. Потрясающе. Да. И еще что я хочу сказать. На том служении я получил подправку от пастыря Сандея, потому что я чуть-чуть переключился, знаете, там есть чуть-чуть этого долгов, и я думаю, вот главное сейчас прибыль, вот заработать, раздать быстрее это вот долги, а это вот неправильно. И на том служении Бог, Он меня обличил, что прежде всего это, спасение вот людей. И ты должен им нести царство, а все остальное Бог Он тебе потихоньку, это вот приложит, потому что на самом деле, вот если ты будешь видеть прибыль, то ты и тех же людей терять будешь, потому что Бог их тебе доверяет, потому что Он хочет, чтобы ты дал им эту молитву покаяния, там, пригласительную газетку, Он для этого тебе их дал. Побуждающая мотивация наша, изначальная цель, почему мы вообще занимаемся чем любимым делом, должна быть, чтобы его прославить. Мы живем для него, мы созданы для него. Вообще причина, почему мы просыпаемся с утра, должна быть только это, чтобы явить его славу. Как бы мне его явить сегодня? Как бы через меня, чтобы он прославился сегодня? Причина, почему мы идем в школу, на работу, почему мы живем в транспорте. Транспорт, я думаю, как мне его здесь явить? Вообще мы живем для него. Это должна стать наша изначальная цель. А то, что это работа или зарплата, это уже последствия, это второстепенное все. Почему мы женимся, почему мы рожаем детей? Должно быть все для него, ради него прежде всего. Дети, семья, все. И вот я в четверг поехал на периферию с таким, и перед этим я молился, чтобы я уже захотел видеть конкретно кающихся людей. Я за это серьезно молился. И я приехал в кафе, и, в общем, там одна смена, которая сдавала, и новая, которая это заступила, они сели, я там у них принял заказы, теперь говорю, они жалуются, мало денег, мало платят, что робить, вот такие вот вещи. И я у них принял заказы, говорю, это хорошо, говорю, давайте теперь я буду за вас молиться, чтобы Бог вас благословил. И одна женщина была на кухне, а 4 со мной сидели. Говорю, сейчас мы будем каяться, а потом я за вас буду молиться. Та женщина что-то на кухне, когда она услышала, что сейчас будет молиться, она, меня подождите. В общем, 2 смены кафе покаялись, слушают, головами махают, то есть там никакого противления. Как тебя зовут? Ярослав. Ярослав, а я, честно говоря, не могу понять, почему члены церкви смущаются молиться покаяние за людей везде. Я это делаю в магазине, в метро. Представьте, метро. Даже однажды в Америке в лифт, мы едем 14 или 12 лифта, до первого я уже человека привел покаяние. То есть все хотят, чтобы за них молиться. А я же им не говорю молиться покаяние. Я говорю, давайте я буду молиться за вас. Они говорят, да, хорошо, все, я грешник. Я каюсь, мой грех, потом слезы идут. То есть некоторые из нашей даже церкви ждут, пока приведут людей в церковь. Но зачем? Это заблуждение. Быть носителем Бога, будь его продолжением, будь его образом, будь его подобием везде. Нам надо каять людей массово везде. Мы знаем, это как жизнь Бога, это в нас. Не надо ждать, пока они сюда попадут. Молодец. Спасибо, дорогой. Слава Иисусу. 2 дня назад, в пятницу,
я був запрошений в Міністерство аграрної політики в якості... Дякую, що ти українською мовою розмовляєш. Слава Ісусу. Значить, Альона Геннадіївна подала заявку, і господарі землі ввійшли в склад громадської ради при Міністерстві аграрної політики. І мені треба йти на засідання. Я розумію, хто там, я їх бачив, я їх знаю, тих людей. Я розумію, що там майже сидять всі міністри, зами, люди, з якими палець у рот не ложив. Вони знають дуже добре сільське господарство, аграрну політику. Вони там от сотворя сидять і не виходять звідти. А я хотів щось сказати, і тим більше не просто так, а хотів щось сказати. Я молився і не хотів впусту сказати, не хотів воздух ганяти. І коли вже я сидів, виступали там дуже багато хто, і виступали громадські організації, виступали холдинги аграрні. Це там, де мільярди крутяться грошей. Це ті великі виробники. І деяких закидали шапками і навіть проголосували, їх вивели із залу. Коли я говорив, виступав мій ректор університету, Дмитро Олексійович, аграрного університету, він виступав. Ну, що ж мені говорить? Ну, все-таки я говорив те, що було в мене на серці, те, що чим я живу, те, що чим я книгу пишу. І ви знаєте, навіть муха можна було чути, як летіла. Коли виступав ректор університету... Потому что жизнь Бога, разница есть. Он выступает как ректор, голова большая, знание. И шумлять, тут кожен свої жизнь справи Бога, рішає. Жизнь Бога, человек говорит. Жизнь Божия. Говорить професор мій, академік, ректор, і тут всі свої питання рішають. Ну, там чоловік 100 сидить за столиками один одному. Жу-жу-жу. І я говорю, я вертаюся, міністр сидить, сидять, наче їх хто прикував. І я розумію, що це не я, як Бог являє своє життя. І навіть пізніше, коли вже закінчилося все, коли виступав міністр, то він моїми словами повторяв, бо його зацепило, він все рівно повторяв. Жизнь Бог. А я хочу ще слава Ісусу. Ну я хочу ще що повторити. Зараз я слухаю касету 2000 року, вашу касету. І ви знаєте, це супер, це фундамент, оце якраз все воно підходить. Якраз був перехід із 2-го тисячоліття в 3-е тисячоліття. І там пастор говорив, що 3-е тисячоліття – це вік церкви. Це наш з вами вік. Це наш з вами час. Але там був важний нюанс, от я хочу зупинитися. Хто буде? Він сказав, наприклад, я просто вдивляюсь. Ви побачите, що через 10 років, якраз проходить 10 років, наші люди будуть у всіх гілках влади, головою, а не хвостом. Бог поставить. І це вже проходить, вже починає це йти. Але хто війде? Війде, у кого владичество на раменах його. Амен. Оцей пояс. Амен. І пастор там розкрив, що таке владичество. І я зрозумів, чому нас стало менше отут в залі і взагалі в посольстві. Владичество – це є ходіть в істині і вірить. Дуже багато хтось відвернувся, глянув на King's Capital, глянув на борги, на кредити. А Бог каже, йому треба вірити і ходить в істині. І владичество буде. І ніде воно не дінеться. І тому це хто залишається, то дійсно ходить во владичестві. Це одне, а інше, що там було, чим ці люди, які будуть заходити в владу, в бізнес, в політику, взагалі в мір, чим можуть перемагати? Премудрістю Божою, силою премудрості. А сила премудрості, як пастор розказав, це і є підсказка Бога. Про що ми сьогодні говоримо? Потрясающе. И вы знаете, действительно чудеса происходят. Очень много. Вы знаете, те, которые послушались, когда мы говорили, давайте начинать общественные организации. Это то, что Бог положил мне на сердце тогда, чтобы Бога принести. Вы знаете, раньше наши люди вообще нигде не были. Сейчас, люди, которые в моей домашней группе, человек 50 на сегодняшний день входят в разные общественные советы, разные министерства по всей Украине, и они там толкают Божьи программы, пишут приложения, вот как он. С министрами встречаются, решают дела, но они не знают, что они из церкви, но они приносят Царство Божие туда. Поэтому полезность, как мы можем реализовывать Божьи проекты здесь на земле. Самое главное – послушание и желание угодить Ему прежде всего, не себе. Не то, что, мороки какие, зачем мне эти мороки, зачем мне эти... Если мы хотим
Бога прославить, Бога явить. Мы будем пробиваться ради Него. Пускай мне будет больно, пускай мне будет тяжело, пускай мне будет отвергать, но Бог потом покроет вас так, что вам даже не снится. Добрий день, дорога церква. Я хочу засвідчити на українській мові. Молодец. Я розкажу вам коротко мою ситуацію. Коротше говоря, я хочу засвідчити і дати Богу жертву подяки за те, що я отримав другу вищу освіту. От. І це, почекайте. Ви знаєте багато людей, які мають другу освіту, але у мене така ситуація, що у мене по гуманітарній, тобто гуманітарна освіта, я як філолог. От, будучи перша в мене медицинська тобто, образування. Освіта, да. Да. І, коротше говоря, Бог дав мені можливість піти туди, але суть в тому, що у мене в школі взагалі, тобто я ці гуманітарні науки не признавав, мене більш ніж 3 з плюсом або 4 з мінусом не було. І для мене було це дуже велика каторга написати твір там, по українській мові чи українській літературі. Але коли я готувався до екзаменів, вже випускні були екзамени, знаєте, я так сидів, готуюсь, думаю, Господи, на все Твоя воля Божа. І Бог мені проговорює слово, яке говорить, що Господь збрав не немічне цього світу, щоб посоромити мудре і сильне цього світу. І Бог, потім після цього Господь каже, ти здаш всі іспити на відмінно. Амен. Я сиджу, знаєте, як ото Сара розсміялася, коли їй сказав Господь, що ти будеш мати дитину, сина. Я розсміявся, я говорю, Господи, це неможливо, це тільки тобі, ще слава буде. Але це мене спонукало на те, що я почав більше вчитися, чим, не то, що, Господи, я на тебе уповаю, хай воно як, ти сказав, значить так воно буде. Але я почав вчитися, і я стільки літератури за цей час перелопатив, що, я не знаю, як воно в голову мені влізло. Коротше говоря, я відповідав, і одна із відповідей моя, вся слава Господу, комісія відзначила найкращою, мало того, що не тільки на другій, але й каже, що я такої відповіді не чула навіть на стаціонарі, коли студенти, які вчаться по 5 років, тобто вони не чули. Я розумію, що це і ось диплом, і де всі відмінно оцінки стоять. Потрясающе. Я говорю, вся слава Господу, і хай Бог благословить Молодець. кожного, хто буде йти учитися по вірі. Ім'я Ісуса Христа. А ще свідоцтво того, що Бог робить те, що неможливе, коли ми немощні, то Господь сильний в цьому. Навіть Бог, я займався в музичній школі і сказав мамі своїй, що ось я закінчив все, моя кар'єра музична закінчилася. Але коли Господь мене призвав, я розумію, що мені треба грати і на музикальних інструментах. Це, напевно, благодаря Юрію Івановичу. Навіть пастор, якого мені Господь дав, так він, мало того, що я віршів не люблю і музики, так це він мені дав поета і музиканта. Розумієте, так Бог робить те, що неможливо людині. Воздайте Господу славу. Спасибо, дорогой. Слушайте, это один из... Как тебя, Игорь, да? Как тебя зовут? Роман. Это один из способов, как можно тоже проявлять Божью натуру, Божью природу через нас. Когда мы лучше везде, когда мы становимся лучшими, это каким образом то, что я учился на отлично? Почему это хорошо? Почему я написал самую лучшую работу в университете? Почему это хорошо для Царства Божьего? Чем это может пригодиться Богу? Потому что я становлюсь авторитетным человеком, влиятельным человеком. А если я влиятельный, я самый лучший, ко мне прислушиваются, меня слушаются. И поэтому нам надо работать так, как никто не работает. Трудиться так, как никто не трудится, чтобы стать лучше всех. Для того, не ради нас опять, чтобы мы стали большими, известными, а чтобы люди могли слышать, когда мы начнем говорить о Нем.
чтобы мы могли иметь влияние и авторитет, чтобы представить Его аргументы, Его волю, и чтобы никто нас не смог противоречить. Поэтому давайте будем лучшими во всем, что мы делаем. И таким образом мы приносим Его славу тоже на землю. Давайте будем молиться за эти нужды, которые здесь. Господь, именем Иисуса, мы молимся за нужды и проблемы Твоих детей, Господь. Мы запрещаем всякие проблемы, всякие болезни, всякие трудности, всякие неустройства в жизни людей. И мы просим, Боже, чтобы Ты вмешался, чтобы Ты принес Твое решение, Твой ответ в жизнь каждого человека, чтобы Твое вмешательство, Господь, принесло избавление именем Иисуса нуждающимся. Господь, мы также благословляем Твой народ сегодня. Пускай Твоя благодать, Твоя рука, Господь, подкрепит каждого человека, поднимает, утверждает, укрепит. И, Господь, пускай Твоя воля исполнится через всех наших Твоих детей сегодня и во веки, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы также молимся за это строительство, за эти заветы. Господь, пускай Твоя воля исполнится в жизнь каждого. Господь, принеси его в исполнение именем Иисуса. И дай, Господь, Твоим детям заработать на эту стройку без проблем, чтобы мы видели Твою славу через это здание. Именем Иисуса Христа. Мы запрещаем всякие атаки, всякие угрозы, всякие опасности в жизни Твоих детей на этой неделе. Провозглашаем защиту крови Иисуса. Господь, веди нас Твоим Духом. И, Господь, дай нам встретиться, увидеться в четверг, пятницу, вместе дружно в радости и в здравии. Будь прославлен, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: Аминь. Будьте благословенны.